А здесь вообще еще зима. И там весна. Тут еще и ни разу снег и не таял в этом году. Дорога вот между лесом, лесопосадка точнее, да. У нас уже лесов нет. Тут вот снег лежит. Все вокруг деревья. Тут уже снег вот мокрый. Потрескивает под ногами. О. Вот люди прогуливаются. Хорошо. Вот вам фотокорреспондент. Да, это вот биолог, да? Как прогулка? Замечательно. Замечательно, да, и здоровье, да. И тепло, да. Тепло и здорово. Еще и моя невестка тут пошла. и снег лежит, да. Да. Хорошо, да. Молодежь смотрит тоже на старшее поколение и вышли на прогулку. Вот так. Хорошо, что люди посадили, да. Да. Тут мы вот не местные, а тут песок же был, да. Посадили в 47-м году, да. послевоенные годы, да. Да, вот. И какая экология. Вот вы что же, да, занимались экологией. Занималась, да, и с конечно. детьми же, да. Да. Прекрасно, да. Какой Прекрасно. воздух. Молодцы, Молодцы. Да, люди. После войны, То да. время после войны, тяжело. голодное, без жилья, в разгроме, в полнейшем, и Да. они занимались вот такими вопросами. Я очень Да. счастлива и Героизм, рада, да? что да, А некоторые вот были там вот у поджог, нас да, такие. есть вот, да, поджигают некоторые, вот, да. Не, поджигают это уже когда. Тоже были бури же, да. Так А сейчас молодцы. глянь, что тут. Да, да, И уже другие деревца уже прекрасно. здорово. Дай Бог, да? Да, Да, что-то всё это вот. прошло, и